Я как бы я понял, что вы с Украины, да? Я, я тоже понимаю, с Украины сколько, ну вы говорите по-украински, мне нужно время, что чтобы перевести ваш разговор. Как бы, ну я, я понимаю вас, да, вы говорите по-украински. По да. За месяц да, до госпереворота или как там, или вы называете там революция да, достоинств, да, не, да, не важно, что называет. Ну э, за месяц до вот этих событий мы угу. выехали с семьей. Чему выехали? Чему выехали? Я вам так скажу, что, знаете, я был профессиональный спортсмен, в Советском Союзе выступал, потом на Украине, естественно, да, но потом работал в разных там вещах, ну, как бы и в государственных структурах и все остальное. Потом, когда я понимал, что в моем понимании, что страна идет не в том направлении. Я семье просто сказал, что впереди у нас, как минимум, государственный переворот, гражданская война, дезинтеграция страны. И моя жена не поверила мне, говорит, ну не может быть, Таня, ну послушай меня, но это надо просто знать историю, Доброй ночи. Здравствуйте. Не спится? Да, есть такая тема. Ну а что, такая хвороба какая-то? Почему а, -а, а, Подъехал только с дамой командировки, с Остина. Я вообще живу в Техасе. Ну, как бы, ну, такая есть возможность. Разумею. Про тут спать? Вы откуда вещаете? С Киева. Я Техас, Хьюстон. Как там говорят? Хьюстон, кажется, у нас проблемы. Ну, настолько тема, знаете, что даже не смешно. Может, Но ну, почему? почему? Объясню вам почему. Запуск ракет идет, это с Флориды, мы с Канагой. А У нас просто ну 20 минут из меня просто центр управления всім этим темам. Ну да, наверное, понял вашу. Баян, старый жарт з кинофильму. Что, що Називають таке баян. Старий жарт, який всі ми заїжджені. Да. Я сам Я Как бы я понял, я понял, что вы с Украины, да? Я тоже с Украины с Харькова, но вы говорите, по Украински. Мне нужно время, чтобы перевести ваш разговор. Как бы. Ну, mm -hmm. я понимаю вас, да. Говорите mm -hmm. по-украински, да. Про что спилкуетесь? Да, но ну, разные темы. Редко выхожу в рулетку ну, как выпадает, время. ну, хочется поговорить просто с вот, людьми, вообще, про жизнь и вообще так. Да. С украинцами часто спилкуетесь. Вы знаете, ну я в театр ухожу раз там 5-6 месяцев, как выпадает часов, ну хочется что-то поговорить, да. Но до этого, как бы, знаете, не попадал на украинцев. А потом мне друзья посоветовали, что поставить там страну, как бы Украина, да. И вот я сегодня вышел, и, кстати, вот, ну, практически одни украинцы попадают. Интересно, я вот сейчас вот полчаса, сейчас рулетки уже, и ну, как бы ну да, попадают все Мне это нравится, мне хочется поговорить с людьми адекватными, как бы, ну... На какие темы? да, разные, какие ну, знаете... Есть конкретика, знаете, что хотите узнать, про что хотите поговорить саме с украинцами? Ну, хочу, как бы, узнать, там, вы стримите? Стримлю. Известно, э, э, стрим у вас какой-то или что-то? Нет, не, не попадаю. Попытайтесь. Не намагаюсь. Ну, понял. Ну работать. То есть вам нравится, да? То это просто исключительно хобби. Одно из многих. Понял вас. То я не могу это блогером назвать. Просто... Ну давайте, давайте так. Давайте так. Ну смотрите. У вас наверное есть уже какое-то количество людей, которые ну, смотрят вас, да? Есть, yeah, так. Понимаю, что вы смотрите статистику, что люди рисуют, да? О чем люди хотят говорить, да? Давайте сделаем я... так. Дивиться, ну, я не... Задавайте мне вопросы, которые вам кажутся будут интересны как бы, ну, людям, которые вас смотрят. И я постараюсь, если это возможно, ну, как бы ответить на эти вопросы. Смотрите, я не смотрю статистику людей, что им нравится, что нет. Я просто спілкуюсь так, как я хочу с людьми. Я вас, так. Нема в мене якоїсь там програми, тобто конкретних запитань. Ви, наприклад, ну, все я власне. так розумію, ну, як. Ви... Я так розумію, ви іммігрант. Ну, іммігрували з України в Америку, так? Ну, звісно, так. Зі простим язиком. Так. Да, я уїхав в 2013 году. за месяц mm -hmm. до госпереворота mm -hmm. или как там, или вы называете там революция mm -hmm. достойная не важно что вы называете но э, за месяц до вот этих всех событий мы mm -hmm. выехали с семьей да чему выехали чему выехали я вам так скажу что знаете я был профессиональный спортсмен в Советском Союзе выступал, потом на Украине, естественно, да, но потом работал в разных там вещах, ну, как бы и в государственных структурах и все остальное. Потом, когда я понимал, что в моем понимании, что страна идет не в том направлении, я семье просто сказал, что впереди у нас, как минимум, государственный переворот, гражданская война, дезинтеграция страны. И моя жена не поверила мне, говорит, ну не можешь быть, я говорю, Тань, ну послушай меня, но это надо просто знать историю, если ты знаешь историю, если изучаешь, ну, ну в общем была такая семейная, как бы я говорю, все, мы выезжаем. В общем, мы в январе 2013 -го года, мы распродали все, квартиры, бизнесы, и как бы и собрали себе, и мы уехали в Америку. Так, таке запитання. У вас випадково, ви не страждаєте хворобою, яка пов'язана з інсультом? Я не страждаю і хворобою. Ну, у вас не було інсульту, ні? Інсульту? Нет. Ні. Нет. Просто ви деякі слова ну, не довимовляєте. І у вас рука опущена, так нібито, знаєте там. А вона ж здесь у мене просто на кожному дивані лежить. Вот. Разумею. Нет, а, нет. Вы сказали, нет. вы работали на державу. А в какой структуре? Что это за структура? Ну, я думаю, что вы не та организация которая будет раскрывать все там свои эти самые. Как бы свою жизнь не свой путь. Нет, он может. Давайте там, просто, давайте не просто поговорим. Не конкретика видел, чище что-то, а просто. Вот, ну я. Я сам финансировал программы, моя жена работала на телевидении. Я знаю, как это работает все, поэтому давайте просто вести хороший нормальный диалог с украинцами, которые выехали за границу, и которые просто не пытайтесь там делать дешевый пиар на каких-то там вещах. Это, ну, это не стоит. Еще просто... такой дешевый пиар на каких-то я вас конкретно у звичайному лег розмові Скажите там, мне там, такую там. вещь, я, я, прошу прощения, что вас перебиваю. Скажите мне, скажите мне, вот я украинец, да? Я разговариваю с вами по-русски. Вы понимаете русский язык? Разумею. Вы можете мне со мной разговаривать по-русски? Нет. Почему? Мне некомфортно. Не но, есть. но вы, вы Пытаетесь поговорить с людьми, с украинцами. Ну, да? Так. Я, ну, я, я вам расскажу такую вещь. Вот я живу в Америке, mm -hmm. да? У нас, у нас в Америке нет закона о государственном языке. Еще. Это говорит о том, что я вам сейчас объясню. Mm -hmm. Это говорит о том, что вот у меня свой бизнес. И э, Ко мне приходят испаноговорящие, англоговорящие, какие угодно. Мы пытаемся, если люди не понимают, мы находим переводчика и с ними, чтобы поговорить. Суть не в том, на каком языке человек. Суть в том, чтобы найти с ним контакт. Вот, я, вот вы украинец, и я украинец, да? Украинец. И я понимаю украинский язык, и я вам предлагаю поговорить, для меня комфортно, поговорить на русском языке. Ну, то, то я бы сразу вам сказал, что я эгоист, я думаю про свой выключно комфорт. Ну, я понял вас. То есть ну, вы тихо. изначально, изначально меня не уважаете. Ну, вы же меня не уважаете. Еще раз, вы изначально меня не уважаете. Давайте я так само скажу, размовляйте земною украинскою. <связать> Вы давайте так, давайте без одесского юмора. Я вам конкретный вопрос задал. Я украинец, Не підъедьте, я... будь ласка. Не... Еще раз не перебивайте меня. Вы меня мне 47 лет, А вам, наверное, лет 25. Я так дивіться. По перше, мене не потрібно перебивати. ви дуже багато розмовляєте. Дуже багато розмовляєте. Не потрібно заговорювати мені зуби. Не потрібно, не потрібно підвищувати на мене голос. Я так розумію, ви або п'яний, або невихована людина, що ви уважати як мінімум і язик, ви в чатрулеці немає віку, так само як і немає бар'єрів по цьому помові. Не виховані ви, ви не вмієте О, діалог з з людиною. Ні. Їх і якщо ви це якщо ви навіть не людей, які, які ходяться вам. Я так зроблю. Я вимикаю вам звук, ви виговоритесь з камерою, а потім піднімете руку і скажете, коли ви хочете поговорити.